для моих друзей, которых нету в данный момент камина. Вот я им передаю привет от себя, люблю их, и вот на минутку поставлю свой очаг. Почему-то, мои друзья, трансляция сейчас не включилась, не удалось поставить трансляцию, поэтому я вот запишу. Люблю вас, мои друзья, хорошей вам доброй ночи. Вот. Пусть это коротенькое видео будет для вас хорошим предвкушением сна. Благодарю за это. Благодарю. Жизнь, огонь — это вообще очень большая стихия, сила. Пусть этот огонь выжгет всю неуверенность и даст нам легкости бытия и хорошего отдыха и сна. Благодарю за это.